Всем чао-чао, меня зовут Кичигин Эдуард, и моя тема ландшафтная архитектура, и архитектурный скетчинг, и интерьерный скетчинг, и ландшафтный скетчинг. И вот сегодня порисуем такой простой вид, концепцию, идею, каким образом можно быстро и эффектно накидывать вот такие вот небольшие эскизы. Вы думаете, например, что есть необходимость покомпоновать вот эти вот идеи там в пространстве листа, в пространстве вашего интерьера, и каким образом это можно сделать, не заморачиваясь с перспективой. Можно посмотреть на всю эту историю откуда-нибудь сбоку. И это достаточно удобно и интересно. Также у меня очень много видео по ландшафтному дизайну, по ландшафтной архитектуре. Смотрите в описании к этому видео. Очень-очень много плейлистов. Вы подберете себе наверняка какой-то, который покажется вам интересным. Если вы хотите освоить вот такой тип скетчинга, такой тип графики. Такой тип скетчинга — это, проектная графика, которая служит для того, чтобы размышлять над объектом, для того, чтобы думать, вот таким образом я могу поставить вот эти предметы сюда, вот эти вот предметы сюда, и это будет хорошо, или это будет не очень хорошо. Или вы можете то, что у вас есть в голове, сразу же выкидывать на бумагу, минуя идею компьютера и получая, внятное какое-то изображение своей идеи, своей концепции, как вы хотите все это сделать, и сразу же говорить там с другим человеком. Вот это я вижу так, это я вижу так. Чем я работаю? Это такая странная немножко ручка, японская, параллель пен. И туда залиты чернила, паркеровские, по-моему, если ничего не путаю. И чем интересна эта ручка? Тем, что у нее очень широкий кончик, и им можно писать как лайнером, так и как ручкой. То есть она дает очень тонкую линию и одновременно очень толстую линию. Это интересно и для скетчинга очень хорошо. Для моего типа скетчинга это подходит практически идеально. Я вот нашел эту ручку недавно у себя в запасниках и очень-очень радуюсь. И делаю с ней разные эксперименты. Вот это один из этих экспериментов. Сейчас рисую вот этот вот интерьер в виде таком, без перспективных сокращений, поэтому это может пробовать, повторять и получать такую графику, любой человек, который даже и не заморачивался практически изучением теории перспективы. Вот это может быть интересным моментом. И у меня в практической деятельности очень много вот таких вот набросков, такого видения, когда мы рисуем не сразу все в трехмерном представлении, потому что это дольше и труднее, а когда мы рисуем вот эту вот идею, раскидываем по форме, по массам на пространстве в таком достаточно плоском виде. Это очень легко, совершенно так не затратно по времени, по усилиям. И, как вы можете убедиться, в ролике в самом начале, и в конце увидите, это достаточно эффектная штука. Поэтому я прям настоятельно рекомендую всем освоить вот этот вот тип скетчинга. Я рисую мою композицию вокруг такого арочного окна и подумал, что, может быть, там нужен небольшой шкаф и такой шкаф поменьше. И на этом шкафу поменьше, на тумбочке может стоять какая-то ваза с какими-то растениями. И вот вся такая вот история. Это арочное окно, оно может иметь такой, такое оформление, которое я подчеркиваю очень-очень-очень условно. И во всей этой истории я думаю так. Солнце, мое освещение падает справа сверху, поэтому основные интенсивные тени у меня будут слева снизу. И если я это держу в голове, то все остальное плюс-минус просто. Это создает хорошее впечатление объема, и особо напрягаться не приходится. Это прям важно. Я думаю, что каким образом может быть вот эта вот скетчевая структура, чтобы она не забирала на себя много ресурсов, когда ты думаешь над проектом, над композицией. Это все должно происходить автоматически. Я думаю, вот такая композиция у меня должна быть, и рука должна автоматически уже прямо сразу же делать вот эту штуку. Но, конечно, это все можно наработать, если вы делаете достаточно много практики. Если практики мало,
и такие прям по чуть-чуть подходы, то все это будет тяжело. Если практики избыточно много, то все это легко. Ну, как в любом виде. Я люблю сравнить это со спортом. Вы практикуетесь, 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 и все окей. И вы не практикуетесь, и ничего не окей. Вот такая вот история. Как вы видите, у меня штрихи, линии все очень простые, без каких-либо заморочек. Просто такая прямая линия, просто такая линия тени. Ну, вот с линией тени может быть интереснее, потому что я стараюсь ее делать немного вариативной. То есть я вот эту вот параллель пен немножко подкручиваю в процессе рисования, и он дает мне такую линию достаточно вариативную. То есть я стремлюсь к тому, чтобы те инструменты, которыми я работаю, они повторяли идею пера. Ну, это, конечно, невозможно. Параллель пен — это, конечно, не перо звездочка, но это тот инструмент, который может дать мне одновременно два типа линии. Очень толстую и достаточно тонкую. Вот поэтому он мне прям очень понравился. И, возможно, я там в ближайшее время буду достаточно много использовать его в своих туториалах. Вот. И надеюсь, там вам тоже понравится. Это, по-моему, японская штука, и ее вроде бы делает компания Пилот, но я не уверен. Это мне нужно еще погуглить, наверное, отдельно. Я просто совершенно недавно его откопал из запасников и подумал, почему я им не пользовался. Точно, я помню, почему я им не пользовался, потому что я в Италии его радостно сломал. А теперь склеил и пробую, может быть, что-то с ним получится. Как вы видите, он дает, если рисовать его боком, то довольно стабильную, такую достаточно тонкую линию одинаковой ширины. Но вот также разница с пером, с тем, что перо дает вариативную линию. Оно делает такое эмоциональное, дрожащее и бьющуюся линию. В ней есть сила, в ней есть эффект, в ней есть жизнь. А параллель пен, он скорее такой из разряда фиксирующих, потому что, ну, вот перо, оно добавляет вашему умению рисовать, оно добавляет вот этой всей идеи экспрессии, всей жизни, вот немножко драмы, немножко кайфа. А лайнеры, они скорее просто фиксируют вашу технику. Вот в этом небольшая есть проблема того, чтобы использовать лайнеры. И вот это, поэтому тоже я, ну, не могу отказаться от пера. Не потому, что я очень люблю перо, ну, я очень люблю перо, а потому что оно дает моему скетчингу такие прям с первого взгляда немыслимые преимущества, но они очень крутые. Поэтому я всем рекомендую скетчинг пером и тушью. Он создает некоторый уровень нормы, после которого опускаться вниз почему-то совершенно не хочется. И хочется, наоборот, взять от других инструментов то, что могло бы дать перо. И вот эта вот вся история, она и формирует мой стиль графики, чем он отличается, ну, от других. Потому что у меня в базике принципы классического рисования в интерпретировании архитекторов, ну, итальянских архитекторов, потому что я довольно много практикую в Италии и нахожусь вот в этом контексте. И для меня такими топами и основной точкой отчета являются, ну, их художники, графики, архитекторы, например, Пиранези. Если вам интересно, откуда ноги растут всей этой истории, то загуглите Пиранези, и он совершенно превосходен. Невероятно превосходен. Я видел его вживую, Пезера, и часов 5, наверное, я не мог уйти с его выставки. Это было невероятно. А потом приехал в Петербург, и снова мне удалось посмотреть его оригиналы на лекции Максима Таяца. И это было супер круто, просто супер круто. Когда ты видишь вживую вот эту вот безумную графику. Вот. А моя графика — это следы попыток движения в том направлении, но заточенные под проектные задачи. Ну и интерпретированы еще под современность, под особенности работы в итальянской студии архитектурно-пейзажной и под особенности того, что я вижу, например, у наших итальянских архитекторов, те, которые в Пезаро практикуют, те, которые, ну, там, в Милане тоже. И это все очень интересная история. Поэтому, если вам интересен вот такой контекст, то смотрите мои видео и рисуйте одновременно со мной. Это очень хороший способ научиться.
ну, освоить и принять. Вы смотрите, как двигается рука, как происходит этот штрих. Ну, слушайте то, что я говорю. Я проговариваю в такой, ну, такой веселой манере основные концепции, без которых, ну, трудно прийти вот к такому типу графики. Можно прийти к другому типу графики, можно делать что-то лучше, хуже, веселее, ярче, цветнее. Но вот у меня вот такое понимание всей этой истории. Вот такой простой набросок на пустом месте получился в итоге. Покажу его детальки. Ну, это такая лаконичная, мне кажется, простая штука. Как вы видите, линии такие неровные. Они не требуют от вас такого чертежного, точного умения. Они свободные. А почему это складывается в симпатичный рисунок? Ну, вот потому что я проговорил уже в этом видосе. Поэтому, если вам понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, там ставьте колокольчик, чтобы новые видео не пропускались у вас. И пишите, что пробуйте рисовать одновременно со мной, и пишите в комментах, ставьте лайк, там, что вы думаете, какие впечатления у вас по этому поводу, как вам эта вся полуитальянская история. Всем чао-чао, пока, пока.